Вы на канале «Умно и разумно». Хотите всего за один день излечить свой кашель? Тогда следуйте рецептам с давних времен. Большинство из нас осенью приходится бороться с простудой. Можно найти в аптеках множество лекарств, которые помогают облегчить навязчивый кашель, но не все из них являются достаточно эффективными. Вы хотите попробовать натуральные средства? Тогда обратите внимание на рецепт, которые проверены многими поколениями. Лук и молоко – два чудесных ингредиента, имеют особенно сильное воздействие. Поэтому, когда вы чувствуете у себя первые симптомы простуды, то сможете сначала попробовать эти средства. Издавна лук использовался в оздоровительных целях. Обладает он мощным действием против вирусов и является отличным помощником при слабой иммунной системе. Молоко обладает успокаивающими свойствами, поэтому хорошо помогает облегчить сухой кашель. Теплое молоко снимает боль и воспаление. Средство от сухого кашля. Для этого вам понадобится 1 литр молока, 1 луковица, 2 столовые ложки меда натурального, 2 столовые ложки сливочного масла и щепотка соды. Приготовление. Очистите лук, разрежьте его на 4 части, сварите его в молоке с маслом и содой 5 минут. Остудите слегка, добавьте меду. Напиток пейте, пока он еще будет теплым. Рекомендуется пить небольшими порциями несколько раз в день. Средство от сильного кашля. Вам понадобится 250 мл молока, 1 луковица, щепотка шалфея. Приготовление. Доведите молоко до кипения, добавьте мелко нарезанный лук и немножко шалфея. Варите, пока лук не станет мягким. Приготовленный напиток измельчите в блендере и пейте его небольшими порциями. Мучает сильный кашель? Примите перед сном полстакана средства от простуды. Для его приготовления потребуется 1 литр молока, 10 луковиц, 1 головка чеснока и 1 столовая ложка натурального меда. Приготовление. Очистите чеснок и измельчите. Лук мелко нарежьте. В кипящее молоко добавьте чеснок и лук и до мягкости варите. Процедите напиток и остудите его до теплого состояния. Добавьте в него мед. Пейте по 2 столовые ложки 3-4 раза в день. Желаю вам здоровья. Понравились рецепты? Обязательно делитесь с знакомыми, друзьями, ставьте лайки и не забывайте подписываться, чтобы не пропускать новые обновления. Благодарю всех за внимание. Всем пока.